Автомобиль Volkswagen Passat, Passat CC или CC, как его по-другому называют. Установлен Starline А94, сервис-центр 12 вольт Уфа. Сейчас я продемонстрирую работу функции Slave на данном автомобиле и работу автозапуска. Функция Slave — это управление Starline с помощью штатного пульта. Закрываем автомобиль. Starline у нас стал в охрану. Происходит закрывание стекол. Работает функция комфорт. Снимаем автомобиль с охраны штатным пультом. Starline снялся с охраны. Теперь я продемонстрирую работу автозапуска на данном автомобиле. То есть ставлю автомобиль в охрану и подаю команду на запуск. Немножко одной рукой неудобно. Произошел запуск автомобиля. Подаю команду на глушение. Автомобиль заглушен. Также в этом автомобиле можно реализовать функцию турботаймера. Даже то, что он с коробкой автомат и со слотом электронным ключа зажигания.